wake of these bombings, which seemed to be directed against the Russian people themselves, the country united. They supported overwhelmingly a new war in Chechnya. That war resulted in initial successes. Контррастическая операция в Чечне идет по нарастающей. Действия авиации и артиллерии набирают максимальный оборот. Военные говорят, что сейчас их никто не остановит. And it elevated the popularity rating of the previously unknown head of the FSB, Putin, to unheard of levels. Владимир Владимирович Путин. It's highly unlikely that without a war, the Yeltsin-era oligarchy and the oligarchic system could have been preserved. But as a result of what happened, it was preserved. And they were spared thorough investigation, arrests and imprisonment, and maybe worse, because there were many people who had vendettas against those who had accumulated wealth through illegal and sometimes murderous means. And in fact, no questions would have been raised about this sequence of events. However strange it may seem, had it not been for one mistake. Вечером в среду жильцы 77-квартирного жилого дома в одном из спальных микрорайонов Рязани сообщили на ближайший пост милиции, что возле подъезда стоит подозрительная машина. Прибывший наряд обнаружил в подвале три мешка. Предварительный анализ дал положительную реакцию на гексоген. A bomb was placed in the basement of a building in Ryazan, and the bombers were seen. And a quick-thinking resident of the building in Ryazan called the police. Встречала этих милиционеров, когда выходила на улицу. Первоначальных реакций была как обычно, поскольку звонков в городе было много от всяких бабушек и бдительных других граждан по поводу любого мешка. И когда они спустились в подвал, и когда они вышли, то есть выражение на лицах было абсолютно другое. As they saw that there was a bomb with a detonator and a timer underneath, you know, attached to the main supports of the building, they ran out, evacuated the building, evacuated, you know, the surrounding buildings, and then evacuated the entire district. Когда нас вывели где-то без 10-10, начали милиционеры оббегать, звонить, стучать, что дом заминирован, всем выходить. Люди после того, что было в Москве и все другие, все эти случаи, естественно, выскакали в тапочках и в халатах. В течение всего сегодняшнего дня рязанские правоохранительные органы работали в усиленном режиме. Искали террористов, которые вчера вечером заложили мощное взрывное устройство в подвал дома 14/16 по улице Новоселов. На выездах из города милицейские кордоны были усилены сотрудниками других силовых ведомств, в частности таможенного управления и десантниками. Однако пока проверки на дорогах результатов не принесли. По всей видимости, террористы скрылись из города сразу. Прошедший 24 сентября расширенной коллегией МВД министр Владимир Рушайло с пафосом отчитался об успешно проведенной в Рязани. Есть положительные сдвиги. Об этом, в частности, свидетельствует вчерашнее предотвращение взрыва жилого дома в Рязани. And shortly afterward, with the city in a state of siege, the railroad stations blocked, the airport blocked, a telephone call was made from a public telephone, and an attentive telephone operator decided to listen in on the conversation. Спрашивает. Дама с вами? Нет. Дама едет троллейбусом в 12 часов. Машина где? Машина на стоянке. Выезжайте по одному из Рязани. Везде перехваты.
Ну и тут уже прям, наверное, простому человеку ясно, что это... Если у всех в голове только один террорист. The local police, not being wise to what was going on, traced the number, thought that they would get the number of the Chechen terrorists who had organized this. And to their astonishment, the number turned out to be the number of the FSB. A short time later, the three perpetrators of this act were arrested and presented FSB documents. And the FSB quickly intervened and... demanded their release. It was now clear that the FSB could not remain silent, that they had to come up with some kind of explanation. Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, не предотвращен, и думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар. Взрывчатого вещества не было. Как вы могли бы прокомментировать данное высказывание? На сегодняшний день... Следственные действия практически все завершены. И на все те вопросы... А закон... как называется статья, по которой вы проводите расследование? Статья, она изначально была одна. Какая? Терроризм. Приготовление к совершению терроризма. Федеральная служба безопасности возбудила уголовное дело. Она что, возбудила уголовное дело против самой себя? Собственно, что, да, я говорю? Уголовное дело возбуждено по факту обнаружения. Как получилось так, что даже руководство МВД спустя лишь двое суток в такой курьезной ситуации узнало о том, что это учение? Почему получилась такая задержка во времени? Двухсуточная, я так понял. Так вы поймите, что, знаете, я думаю, несостыковки какие-то могли быть, но в ходе Александр, учений... Извините меня, но мы спрашивали вас... Предоставьте нам этих людей, которые заложили эти мешки. Предоставьте эту машину. Где они? Я хочу вам ответить, что повторить то, что я уже говорил. В результате, вернее, по необходимости использования в учениях, мы задействуем все силы и средства. Ну вот на мой взгляд, что нас в очередной раз делают из нас дураков. Дело об учениях ФСБ ведет само ФСБ. Ну, поведет оно это дело и в конце концов закончит. Вообще-то страшно, конечно, об этом говорить, но мне кажется, что на самом деле все было правдой. Никаких учений не было. Я обращаюсь к другим жильцам дома номер 14 по улице Новоселов, присутствующим здесь. Скажите, вот в ту ночь, как вы считаете, учения прошли успешно, или вам все-таки та ситуация не показалась учебной? Нет, нам не показалось это учение. Тогда вам не показалось, что это учение? Нет, тогда нет. Нет, это были не учения. Нет. Говорить об учениях невозможно, товарищи, потому что если учения, проводятся, час, полтора, два, может быть, правда, над людьми гражданскими никто не давал права, и им, как Патрус сказал, что он проводил учения над нами, за этого надо его, конечно, знаю. Ладно, пережили мы эту ночь. Но когда господин Патрушев объявил, что это были учения, больнее стало 100 раз. Как это так? Наши родные люди над нами издевались в течение 2 суток. А вы сейчас верите, что это были учения? Нет. А почему? Не верю, потому что все было очень правдоподобно. И жители Рязани, и многих других городов, очень многие, не верят во всю эту историю, понимаете? И я сижу... Вот прослушался и не верю в эти сказки, которые сейчас рассказывают ФСБ. Я тоже сам бывший военный. Уволился в должности начальника штаба отдельной воинской части. Учений за 28 с лишним лет службы провел, вы знаете сколько? И вот то, что здесь рассказывают солидные люди, генералы, про эти учения, вы понимаете? Уши вянут, слушай. Папуль,